Приветствую вас, дорогие подписчики и гости канала. Хорошего настроения, побольше позитивных возможностей. Давайте посмотрим, что же стучит, гремит, да дверь откроет. Итак, что же стучит? То есть события, которые произойдут, но не сегодня и не завтра. Стучит какой-то обман. Да, раскроется какой-то обман, который перекрывал вам возможность действия. Вас очень долго водили за нос. Простите. Гремит. Гремит. То есть какие последствия принесет эта ситуация, а вы ее раскроете. Вы сможете избавиться от негативных последствий, даже включая конфликты, Именно как последствие этого обмана вы сможете разобраться с историей, которая сейчас вас держит просто в подвешенной ситуации, в подвешенном состоянии, не дает возможности двигаться. Так вот, раскроется этот обман, и вы сможете решить эту проблему для себя очень даже максимально благополучно. Что двери нам откроет? Отказ от действий. Действовать вы не захотите. У вас появляется возможность прямо-таки мощно, не наказать, скажем, призвать к ответу тех, кто вообще-то вам очень значимо вредил. Да, действительно значимо. Так, но вы откажетесь это делать. И, кстати, наверное, правильно поступите. Да. Именно это даст вам возможность выйти не только достойно из ситуации, но и еще и будут перспективы какого-то очень скорого развития событий. Ой, тут и переезды, и поездки, которые вы были вынуждены отложить. Все это будет прекрасно осуществляться. Да, так. Да, то, что вы должны были потерять по плану этих людей, которые вас обманули, вы не просто не потеряете, вы еще и приумножите. Да, это даст вам возможность действительно открыть дороги, доказать собственную значимость, и, естественно, материально приобрести больше, чем вы планировали. Да, исполнение желаний даже какое-то ждет. Именно благодаря вашему вот такому вот действительно красивому поступку. Да, наполнение будет вот по всем аспектам. И морально, и материально, и чувственно.